Ночной храп сокращает жизнь человека, доказано медиками. Если этой проблемой не заниматься, то однажды громко храпящий человек может и вовсе не проснуться. Это состояние повышает риск инфарктов и инсультов. Задержка дыхания формирует сильное расслабление мышц. Смыкается дыхательный просвет, нарушается работа нервной системы человека. Казалось бы, такая безобидная вещь, как храп, но тем не менее она несет в себе достаточно серьезные угрозы. Опасен не только сам храп, но и его причины и, самое главное, его последствия, которые могут быть с этим связаны. Надо понимать, что синдром сонного апноэ – это задержка дыхания в период сна. Эта задержка дыхания может быть от 20-30 секунд и даже до нескольких минут. Это может привести к серьезному скачку артериального давления. Именно этим опасен вот этот синдром сонного апноэ, потому что он может спровоцировать возникновение сердечно-сосудистой катастрофы. Каждая задержка дыхания во время храпа заставляет человека на мгновение просыпаться. Ему нужно восстановить нормальное дыхание. Неудивительно, что храпящий не высыпается, чувствует себя разбитым, даже если поспал 8 часов. У человека снижается концентрация внимания и работоспособность. Все это может даже привести к депрессии. Есть моменты, которые способствуют усугублению храпа, усугублению синдрома сонного апноэ. К ним прежде всего относится это избыточный вес, ожирение, такие вредные привычки, как табакокурение, злоупотребление алкоголем и снижение двигательной активности. Вот симптомокомплекс этого всего, конечно же, может привести к тому, что синдром сонного апноэ может появиться вот у тех людей, которые не соблюдают как раз тот самый пресловутый здоровый образ жизни. Если ночной храп для вас обычное дело, нужно обязательно обратиться к врачам, своему терапевту и лор-доктору, чтобы выяснить все причины и начать лечение.